Как хорошо у тебя горит костер. Это ты сам его разводил? Нет, мы все вместе. А как мы его разводили? А я зажигала видео. Вот такого. Я маленького зажигала. Понятно. Пойдите к костру, расскажите, бросьте всю бересту и расскажите, как вы зажигали костер. Мне расскажите, как вы зажигали костер. Коля, бросай в костер. Мы брали деревяшки, складывали их в кубик берестой, а потом костер чуть-чуть, а потом мы спичкой зажгли и стали бросать дров, и нашли такие большие две дровки.